все провинциальные города, они очень душевные и прочее, а учитывая, что вас называют Малый Эрмитаж, то я это увидел, потому что ту коллекцию, которую вы показали, войдя вовнутрь города через музей, то вообще там такие шедевры. Вновь разгорается огонь в камине уютного кафе «Старая Мельница». Это значит, что с вами я, ведущая программы Марина Серкова. Сегодня мы беседуем с художником, приехавшими специально из Парижа. По приглашению директора Ирбитского государственного музея изобразительных искусств Валерия Андреевича Карпова. Наши сегодняшние собеседники – художники Виталий Стацинский и Татьяна Зверева. Здравствуйте, господа. Добрый день. Добрый день. Скажите, пожалуйста, как вообще идея возникла в Ирбит приехать у вас? У кого она первая возникла? У Валерия Андреевича? Конечно. А как же, я долго искал по карте Ирбит. Я в Свердловске был, когда назывался Свердловском, до этого. Но это еще до эмиграции. А тут я, значит, у меня маленький атлас, я, значит, с лупой смотрю, потом смотрю, а говорю, нет, есть Ирбит, опять, значит, я еще. Ну, может, Валерий Андреевич ответит как раз. Нет, История, это я говорю, да, вот да, теперь да. я. История давняя. Значит, в 2000 году, как раз, когда мы готовили нашу программу в Петербурге, нашумевшую очень здоровую программу графики из Ирбита в Санкт-Петербурге, в Манеже, мне по долгу службы пришлось летом, еще до этой программы, там, при подготовке решения вопросов министерства и так далее, быть в Москве. И, значит, естественно, как всегда, я обретался, жил в Рутовского, Бориса Ильича, в его мастерской. И в один прекрасный день мне, значит, советуют, ты сходи-ка в литературный музей, там выставка Виталия Стацинского. Я говорю, какого Стацинского? Тот, который веселые картинки, что ли, раньше? Да, вот сходи, погляди, там большая его персоналка. Ну, естественно, я поплелся в этот историю, ну, тем более там должен быть сам, он приехал. Я поперся в этот музей, значит, пришел. Хороший музей, кстати. Музей хороший, но абсолютная пустота в экспозиции, никого народу. Один Виталий Казимирович там как перст, значит, по ней блудит. Пьет чай 40 градусов. Да, пьет чай там странного содержимого. Они меня осуждают. Вот. И, значит, ну, там я посмотрел экспозицию, мне это очень понравилось. В любом случае, прежде всего, конечно, его детская книжная графика, это его хобби. Это не только хобби, это лучшее, что есть. Казимировича, бесспорно. Я не скрывал и не скрываю, и говорил уже здесь в Ирбите, что ряд вещей из детской книжной графики я бы хотел иметь в нашем музее, тем более у нас коллекция книжной графики замечательная. Договоримся. И неплохо было бы иметь какие-то вот его вещи для полноты, так сказать, исторической картины, иметь в нашем музее. Это вопрос будущего, конечно, мы решим. Вот тогда у меня, кстати, возникла идея показать выставку, так сказать, увидеть материал живьем. Возникла идея, я тогда сказал, что вот так и так. Ну, как тогда договорились. Всего лишь прошло 4 года. Как тогда говорили, споемся, договоримся. Вот в итоге проект родился наконец. Каковы ваши впечатления о нашем городе? Дома есть уникальной красоты. И я думаю, если бы нашлись деньги на реставрацию, то город, конечно, очень красивый. И с невероятной историей я почитала немножечко про город, что это знаменитая Ирбитская ярмарка была. То есть, и раньше он блистал именами и был богатый, да, видимо, город, Валерий Андреевич. Можно просто и, конечно, снимать очень фильмы очень горестно смотреть на то, что, да, никаких то, декораций что не надо, сегодня дома врастают в землю с выбитыми стеклами, внутри пустые и так далее, но все равно чувствуется, что этот город имеет свою историю, вот, и, конечно, свою культурную традицию. Культурную традицию, безусловно. Вот, и, конечно, хочется вам пожелать, чтобы произошло какое-то возрождение
Чтобы всякие Гусинские, было- Абрамовичи, Березовские сюда деньги где-то, чтобы вам вкладывали, а не в помогли, футбол. да, выделили бюджет и так далее, чтобы город возродился, потому что действительно он стоит этого. Ну, конечно, жить с художником очень трудно, особенно когда в семье два художника. Вот, это просто. Жизнь иногда превращается в сплошной кошмар. Вот, поэтому, ну, надо отдать должное, что Виталий Казимирович уделяет быту очень второстепенное значение. И поэтому, когда, скажем, у нас идет какая-то работа, а, скажем, книги мы делаем вместе, поскольку я книжный дизайнер, а Виталий Казимирович иллюстратор, вот, то мы стараемся на это время бытом просто не заниматься. То есть какая-то элементарная, там, едим что-то, какая-то элементарная готовка, там, не знаю, из кулинарии, там, что-то такое быстро поджарить и все, и на это время пыль остается лежать нетронутой и так далее. Вот, это, так что у нас как бы быт не на первом месте стоит, на первом месте у нас стоит творчество. А творческие споры случаются? Конечно, безусловно, безусловно. Виталий очень нелегкий характер. Он по натуре, да, командир, и когда мы работаем, да, у нас случается очень часто и всякие творческие скандалы. Вот он требует, чтобы я переделала макет. Я говорю, нет, макетист, это я, макет будет такой. Так что у нас самые настоящие идут. Война. Ну, нет, не война, конечно, но самые настоящие собрания и с выяснениями и так далее. Но это начало. Можно дальше продолжать как постепенно. Мы соединяли свое творчество, как два художника. Это начало, это начало, вот то, что ты правильно сказал. У нас нет проблем, конечно, почистить картошку или помыть посуду. Я только пылесос не люблю. Когда начинает пылесосить, я Да. вот иногда уходи. Татьяна Михайловна, что повлияло на ваш творческий процесс, на становление, может быть, на ваше? Как вы стали художником? Ну вот это действительно интересно произошло все в моей жизни. В 91 году я тогда работала художественным редактором в издательстве «Искусство» в Москве. Неожиданно свалился нам на голову Виталий Казимирович, который приехал на баррикады защищать новую Россию. Белый дом. Белый дом. Да, Белый дом. Ельцина. Вот. Он не один приехал, тогда приехали и другие иммигранты. Это был совершенный шок для всех и для него в том числе, потому что это первый раз после 17. После 17 лет эмиграции, да? Мне казалось меньше. Вот, он появился в России, значит, решив последним, практически без вещей, там, я не знаю, с одной рубашкой, с какими-то подарками для друзей. А поскольку мы с Виталием работаем в одной области, то у нас очень много общих знакомых. Но я совершенно не думала с ним познакомиться, то есть я знала о его существовании, я, безусловно, знала и его журналы, его работы, его творчество. До эмиграции. Но совершенно не предполагала, что когда-то смогу воочию его увидеть. Вот. И вдруг он появился в Москве, и на следующий же день пришел с нашим общим другом. Мой ученик, да, Валерий Дмитриев. мой достаточно близкий друг. Пришли в издательство «Искусство» искать своего другого друга, главного художника, Евгения Евгеньевича Смирнова. Смирнова не было, была я. На его месте. Да, да. И так Начальник. вот мы познакомились. Я, конечно, совершенно оторопела, увидев живого Стацинского. Вот. И они меня подхватили под руки, сказали, сегодня вечером у нас, значит, грандиозное суаре. Виталий приглашает всех своих, да, в его бывшей мастерской, приглашает всех своих друзей. Вот. И, значит, обязательно приходи. Ну и я пришла, и мы с Виталием очень подружились. Сразу как-то, да. То есть сначала у нас действительно была дружба.
Ну, Он я 3 меня месяца, всюду, да, был 3 да, месяца, да, да, это был около 3 месяцев в Москве, он меня приглашал во все свои компании, и в театры, мы очень много с Но ним ходили. никаких мыслей о браке, ни Вот, сна, ни да, а воспоминаний потом не было. как-то постепенно, так мы привыкли друг к другу, я думаю, что совершенно естественно было, что я еду вслед за ним. То есть как-то мы настолько срослись за эти 3 месяца, что уже понятно было, что разлучаться мы не будем. Для этого мы повенчались. Я не занималась инсталляциями, я немного рисовала для себя в Москве. А работала как книжный макетист и дизайнер. Приехав в Париж, это был для меня невероятный шок, потому что я совершенно не собиралась никогда уезжать, Давайте уточним эмигрировать. немного. Да. Инсталляции это Это Мгм. для обычного человека не совсем понятное Да, слово. Для вида вы помните, что Да. такое инсталляция? Ага, поп-арт вопрос интересный. или это... Инсталляции. Ну, это, наверное, не знаю, композиции из разных предметов, объемный. Почему объем? объемные композиции, да. Из абсолютно разной техника может быть, совершенно из разных предметов, это и коллаж, может быть, все что угодно, на определенную какую-то тему. определенную тему, какой-то определенный сюжет обыгрывается эта композиция. Вот. И, значит, приехав вслед за Виталием в Париж, у меня были очень трудные первые годы, потому что документов не было. Во Франции очень трудно получить документы и право на Они не работу. В том признавали числе. венчание. По-французски я они не говорила. Я Совсем. только начала немножечко по самоучителю. То есть год у меня все-таки ушел на то, чтобы я могла объясняться как-то по-французски. И, наверное, где-то тоже больше года, чтобы получить право на работу. Соответственно, я не могла ни работать, ни пойти даже на официальные курсы обучения французского языка, потому что у меня не было никаких документов. Вот. И в это время, плюс, конечно, ни одного знакомого человека, чужая страна, все чужое, все чужое. Никаких знакомых, все знакомые, это Виталий меня с ними знакомил. Вот. И тут, конечно, было много свободного времени и размышления о жизни, о превратностях судьбы, почему вот вдруг такой крутой поворот, потому что все у меня было прекрасно в Москве, очень интересная работа, любимые родители, никаких проблем у меня не было, ни финансовых, никаких. Вот. И вот такие вот размышления, потом действительно налицо наша большая разница в возрасте, которая удивляет всех, кроме нас самих, наверное. Вот. Когда И мы вдруг... венчались, можно шутку? Ну, Когда мы давай. венчались, то это мы за 100 километров от Москвы, там у меня священник был, очень знаменитый Будько. Вот, и значит, он на 1 часов назначил венчание, значит, приказал там поскромнее, у нас денег не было, чтобы, как полагается, венчание. Колечки у нас были бронзовые, значит. Медные, то есть, да. Вот. Колечки И, значит, это цыгана та, дают. который свечки продает. Мы стоим, а она спрашивает, а где же жених? Говорит, да вот он. А бабка говорит, боже мой, перекрестилась. Так было. Вот. Ну, подожди, дай закончить. Давай, молчи. Вот. И, значит, во время вот моих размышлений о превратностях и таких действительно невероятных поворотах, разворотах судьбы, вдруг само собой, может, даже это и приснилось, вдруг родилась идея делать вот инсталляции, композиции на тему Вы времени. увидите сегодня там, поймете. То есть это могут быть часы, которые ходят, там на тему монтированы, времени, да, механизмы, то есть на тему времени. И потом сначала я это делаю исключительно для себя. И даже Виталий не знал, что я этим Нет, занимаюсь. секретно. Причем это довольно долго. Это было больше полугода. Наверное, не знал никто, ни один человек, я тайком Даже делала не свои догадался. работы. Вот, а потом вдруг я решилась ему показать то, что я делаю. И Виталий был удивлен, был в шоке. Вот этот и- триптих, это и он меня очень подарил мне на похвалил. день рождения. Этот триптих. Да, ну это в другом варианте Ну да, было. Это уже она я повторила. переделала, повторила, да.
Вот, и он меня очень похвалил, вдохновил и, значит, вселил, Мое участие. вселил надежду, что это не глупость, то, что я делаю, а что, в общем, продолжай. Вот, так что я считаю, вот художницей я стала под влиянием, безусловно, под влиянием Виталия и под Я влиянием отрицаю. переезда и вот таких обстоятельств жизненных. Вот, он может, конечно, отрицать, но это безусловно так, потому что Ну, это, видимо, там весь что-то наш в дом воздухе в Париже, который просто наполнен творчеством, просто мы живем вообще, все люди, которые приходят, говорят, вы живете в инсталляции, музейной экспозиции, потому что дом наш это отдельное совершенно. Вот, так что и Рядом с действительно помощником атмосфера Хлама там творчества много. просто 100-200%. Плюс Виталий, который рисует постоянно, там Сколько- на обрывках газет, на Сколько салфетках. минут? Для того, чтобы стать художником, достаточно только обучиться ремеслу или необходимо что-то еще? Но здесь вообще, в общем, произошла невероятная вещь. Фактически нас готовили не художниками, а художественными редакторами. Это редакционно-издательский факультет был. А вот то есть литературных редакторов, им не нужно было вот быть двойственным, понимаете? А у нас получилось так, что литературных учат там стилистики, там это, интервью и так далее. А у нас-то что получилось? Нас готовят художественными редакторами. А нам захотелось стать художниками. Здесь парадокс произошел. А если мы становились художниками, то, значит, получается, что полиграфический институт мало выпускает художественных редакторов. Они же все на весь Союз были. Потом они в республике назначались, все нас же распределяли. Вот, я сейчас потом расскажу, как меня распределяли, как я отказался на хорошее место. Ну и, короче говоря, получилось так, что в данный момент вот тот курс, который я окончил в 1953 году, когда умер Сталин, то в результате что-то около 10 худредов стали очень крупными художниками. Я мечтал в крокодил, да, потому что тогда крокодил это было вообще черт знает что. И многие у нас стали корректуристами, например. А мне-то не повезло, потому что у меня не были некоторые вот дела гибели моего отца и так далее. Вот поэтому я должен был там быть художественным редактором крокодила. Значит, я никогда не был бы детским художником, а только рисовал карикатуры и прочее. Так что вот эта непонятность, я не знаю, как происходит. Но там каждый прошел свой путь. Вот, например, главный художник Тани, Женя Смирнов, издательство искусств, это был мой друг. И он тогда еще, вот, когда Таня не родилась, он в искусстве был художественным редактором. А когда я в 1991 году вернулся в Россию, когда все это лопнуло, то он оказался главным художником искусства. А тогда он мне давал работку. Я работаю веселой картинкой, а он еще мне подбрасывает, там, что-нибудь обложечку сделать, там, какие-то картиночки. Так. Вот как это все это. И у нас тоже был какой-то, конечно, круг. Мы, в общем, дружили. Вот. Даже вот этот курс там, а другой курс там, другие вышли с Барски, там, которые, ну вообще все уехали, все талантливые уехали, к сожалению. Россия любила, чтобы выезжали талантливые в тот период. Серость осталась. А серость осталась, потому что идеология побеждала наш талант. То есть им не нравилось, что там я мало дал политических тем в Колобке, что я в веселых картинках, и они отметили 90-летие со дня рождения Ленина. А вот уже в Колобке 100-летие я отметил, мне так приказали, что я понял, что уже двигаться некуда. Прочее. Были смешные случаи даже. Вот когда я в веселых картинках работал, то нас вызывали на ковер, это называлось. Но сначала мы коленкой нас дрожали, а потом мы научились их обманывать. Значит, ну вот меня вызывают главного редактора, ну что-то у вас там не то. Значит, выясняется, что кто-то там подсчитал, что зайчиков там, предположим, 30 кроликов или там 25, а пионерчиков только 5. А это же ЦК комсомола, так? Ну, мы с перепугу зовем Барто, Агния, Сергея Михалкова, там, ну, кто еще там попадался из знаменитых,
чтобы они нас защищали. Вот Михалков как один раз нас защитил. Вот, значит, эти. А эти инструкторы ЦК по идеологии, это молодые женщины, бывшие комсомолки, но уже вступающие в партии. Потом их распределяли у нас, например, когда там за 30, бальзаковский возраст, к нам прислали вот Нину Ивановну. Она была ответственный секретарь. В Мурзилку прислали там Орлову. Она была замглавным. Это уже были надзиратели уже внутри каждого журнала. Это как обязательно. Понимаете? Это и везде, не только в журналах вот, ЦК комсомола и там Гослитиздате, в Ергизе, это всегда, значит, кто-то был, который связан с отделом пропаганды. Это ничего в этом нет, это в общем, нормальное явление. И вот, значит, начинается это. И вот кто-то там начинает выступать, да вот то-то, то-то. Михалков терпит, и говорит, прошу слова, он заикался. Вот. Ну, что я вам скажу, дорогие товарищи, вот, ну, веселый, хороший, ну, вот. Ну, зачем еще прибавлять плохих пионерчиков, если зайчики и прочие кролики нравятся детям? Ну, не так. Ну, приблизительно. Я уже Лучше рисовать хороших зайчиков, чем плохих пионеров. Ну так почти я сказал, ну не могу я это уже давно было, но смысл вот такой. А он для них кумир, лауреат, орден Ленина, тут он никогда не снимал, кстати, у него не было колодки, он привинченный, это первые ордена были привинчены. Вот. Ну и даже сегодняшний пример, 3 гимна, кто мог бы так написать? Начиная от Сталина и кончая Богом. Вот. А мы с ним дружим, он еще в собственном уме, ему уже там 90-е, что ли. Я его иногда вижу в Москве, и все. Я говорю, Сереж, ты меня помнишь? Конечно. Все. Сегодня мы беседовали у камина с Валерием Андреевичем Карповым и художниками, приехавшими из Парижа, Виталием Стацинским и Татьяной Зверевой. До свидания. Смотрите нас. Оставайтесь с нами.